Привет всем! Вы на канале Ирена Адлер. Наконец-то наступила уже настоящая весна. Скоро мы снимем все эти теплые пальто и будем примерять украшения к весенним образам. Ну а пока посмотрим новую распаковку винтажных украшений. Сегодня начну не с украшений, а вот с этого котенка. Он такой милый, маленький, такой хорошенький. Я мимо него не могла пройти. Это фарфоровая фигурка. Кто-то собирает такие фигурки, статуэтки, разный вот такой фарфор. Я не коллекционирую такое, но мне очень понравился этот котеночек. Я его решила купить, чтобы подарить одному человеку. Ну и сразу же тоже не украшение, а маленькая шкатулочка. Вот такая деревянная. Здесь какой-то на крышечке замок или дом просто какой-то. Она очень малюсенькая. Конечно же, не похожа на таблетницы, которые я собираю, но тоже очень красивая. Покрыта лаком. Мне очень понравилось. Будет в моей коллекции таблетниц. Ну что, дальше приступим к украшениям. И 5 стеклянных колец. Вы знаете, они мне часто попадаются, и я выбираю самые красивые. Но на этот раз эти все 5 колец продавались все вместе. Не было возможности выбрать, но стоили они не так дорого, поэтому, конечно, я их купила. Самые два красивые кольца мне кажется вот эти. Посмотрите, в них как будто бы находятся лепестки настоящих цветов. Может быть, так и есть, может быть, это какая-то технология, но скорее всего это технология стекла такая. Ну и, как вы знаете, вот эти венецианские кольца я и сама люблю, и продаю их часто в своем магазине. То, что мне попадается, не прохожу никогда мимо. Вот это интересное кольцо с таким зеленым травяным оттенком, ну и разными цветами. Оно такой вот несимметричной, необычной формы. Тоже очень красивая. Эти два кольца немного, мне кажется, поскромнее будут. Но тоже интересная форма. У этого вот такая вогнутая. Вот. Сиреневая. Ну, а это кольцо похоже в технике миллефиори сделано. Вот, значит, 5 вот таких колец. Дальше пойдем рассматривать клипсы. В этот раз у меня их несколько пар. Все это было мной найдено, как я говорю, в мусорных коробках. Но я на этот раз даже успела все украшения почистить, все хорошенько повыковыривать всю грязь. Они были очень грязные, все в таком вот ужасном состоянии. Единственное, что вот я не знаю, мне никогда не попадались клипсы старые, чтобы здесь была вот такая вот похожа на бумагу или какую-то кожу. Я даже не знаю. Мне показалось, что здесь утеряна крышечка такая вот металлическая. Вот покажу вам на других клипсах. Вот здесь вот есть вот такая вот металлическая крышка, которая закрывает заднюю часть. И мне показалось, что здесь просто она утеряна.
ну, не знаю, вот или она потерялась сразу с 2 клипс, или ее не было никогда. Не знаю, если вам такое вот попадалось, что вы думаете по этому поводу? Действительно ли здесь задник потерян, так сказать? Ну, вообще клипсы, конечно, старые, наверное, 50-х или 60-х годов. Ну, я их взяла, мне они понравились. Не знаю, понравятся ли они еще кому-то. Ну и сразу покажу вот эти чешские клипсы из бусин наборные. Наверняка вы такие встречали часто, и мне они попадаются часто. Но здесь бусины, видите, с эффектом АБ. Это, наверное, тоже 60-е или 70-е года. Но они очень красивые. Такой зеленый цвет с эффектом АБ и с таким радужным сиянием, с сиреневым оттенком каким-то. Мне кажется, очень красивые они. Кстати, смотрите, как они хорошо подходят к этому кольцу. Я даже не замечала, а вот сейчас положила их вместе рядом, и здорово смотрится это вместе. Сейчас возьму их вот так вот поближе, покажу. Смотрите, как красиво смотрится. Очень красиво смотрится. Вот такой вот можно использовать как комплект. Надо же, вот случайно вот так вот сложилось, и выглядит, по-моему, прекрасно. Так, следующие клипсы я купила, тоже нашла в коробке, копалась, и на барахолке было темно, она проходила в подземном гараже, в подземной парковке, конечно же, там свет можете представить какой. Мне показалось, что это пластик под перламутр, но дома я рассмотрела их, и теперь я считаю, что это натуральный перламутр, потому что, видите, он неоднородный. Вот здесь вот видны такие вот бугорки, как на раковине бывают. И этот перламутр очень хорошо отполирован или, может быть, покрыт чем-то, не знаю. И самое интересное, что вот эти зажимы, они серебряные. Естественно, это я тоже только дома заметила. Здесь есть проба 925. И мне кажется, что на серебряные вот эти зажимы не стали крепить бы какой-то дешевый пластик. В общем-то, эти клипсы выглядят, знаете, так вот по-богатому, скажем так. Они очень хорошо сделаны, просто великолепно. И мне кажется, что это все-таки натуральный перламутр такой, с серебряными зажимами. Вот такие клипсы очень красивые. Смотрятся очень шикарно, просто шикарно. Ну и последние клипсы сегодняшнего дня. Вот такие. Какие же они были грязные. Мне еще в жизни не попадались такие грязные украшения. И я их почистила, уже прямо вот выковыривала, извиняюсь за подробности, вот эту грязь из всех вот этих щелей. И мне кажется, что вот этот Нефертити, вот эти вот профили Нефертити тоже находятся на перламутровой какой-то подложке. Но, возможно, и нет. Она очень красиво переливается, эта подложка. Даже если это пластик, выглядит это все очень красиво.
Я не знаю, вот, может быть, я вот так вот поверну к свету, и вот эти вот переливы будут хорошо видны. И, кстати, к этим клипсам тоже можно вот такое кольцо подобрать. Не могу снять. Так, или вот это кольцо. Какое лучше подходит. Вот вместе они сиреневым оттенком отливают. Я прямо положу их к этому кольцу поближе. Эти зеленые сюда, а Нефертити к этому кольцу. Вот так. Не знаю, как это будет видно на камере или нет. Все мои эти попытки такие. Вы знаете, мне нравится вот собирать комплекты из украшений, которые изначально не являются комплектами. Когда я вижу, что они друг к другу подходят, я просто, знаете, как радуюсь, как ребенок, который сложил головоломку какую-то. Так, дальше переходим к кулонам. Их у меня 2 сегодня. Вот такой старый, очень-очень старый кулон, наверное, начала 20 века. Это гранатовое стекло. И мне всегда очень нравится в этих чешских украшениях с гранатовым стеклом, да и вообще в старинных чешских украшениях нравится то, что кристаллы находятся в клапанах, то есть они вот зажаты лапками еще. То есть даже если они вклеены сюда, видите, здесь закрытые кристаллы, и, возможно, они вклеены, хотя это не точно. Возможно, они держатся действительно с помощью этих клапанов, с помощью лапок. И мне кажется, что такая закрепка кристаллов, она гораздо качественнее, чем закрепка кристаллов просто на клей, когда это все садится. Вот. Так, и еще один кулон у меня есть. Вот такой шикарный. Он очень большой. Здесь не хватает одной жемчужинки. Вот тут. Но я ее вклею. Я эти украшения уже успела не только почистить, но и некоторые подремонтировать. Я вам покажу эти украшения. Ну, кулон очень красивый, и как все украшения, мне кажется, ну, он похож на чешский кулон, но и в то же время по такой вот помпезности он напоминает кулон Western Germany. Хотя я сейчас недавно читала такую информацию, что чешские мастера, когда были изгнаны из Габлонца, вернее, это были не чешские мастера, они были этнические немцы, те, которые жили в Богемии до войны, до Второй мировой войны, были потом депортированы в Германию. Вот они как раз переселились в Баварию, и там производили украшения, но маркировали их многие как Western Germany. Вот мне почему-то кажется, что этот кулон именно такой. Ну, на нем нету маркировок, конечно, никаких. Но он такой вот шикарный, королевский. Сюда я добавлю цепочку длинную, и можно будет его носить. Я сделаю отдельное видео с примерками потом. Так, и перейду уже к брошам. Дальше несколько чешских брошей. Вот такие сфинксы мне часто попадаются. Они бывают и без вот этих подвесок, и с подвесками. Разной формы, не только квадратные, но и шестиугольные.
абсолютно разной формы. Мне кажется, что их делали в 60-х годах с помощью старых оставшихся довоенных материалов, потому что вот это вот увлечение египетской тематикой было в довоенный период, в 20-е годы, когда была открыта гробница Тутанхамона, и вот многие делали украшения на египетскую тему. Ну, не знаю, я могу ошибаться, это все только лишь мои догадки. Еще одна чешская брошь в форме домика, ее так и называют, брошь-дом. Красиво. Она, конечно же, очень сильно переливается на солнце. Я думаю, что вы можете себе ее представить. В солнечный день нужно будет надеть ее и показать. Дальше я буду показывать более старые броши. Вот такая красивая брошь арт-деко. Это абсолютно в стиле 30-х годов, и в Чехии очень много производилось брошей в стиле арт-деко. Эта брошь абсолютно в идеальном состоянии, можно сказать. Все камни на месте. Арт-деко. Очень красивый стиль, я его люблю на уровне с Ар-Нуво. В общем-то, это эпоха модерна. Она меня полностью восхищает. Еще сразу покажу вам 3 броши 30-х годов. Все это тоже чешские броши. Не знаю, как я могу их описать. Я думаю, что вы все сами видите. Очень интересная вот такая форма. Несколько тут деталей, спаянных между собой. Единственное, что застежка на этой броши уже, ну, такая вот, знаете, вот слабенькая, то есть она легко раскроется. И я, честно говоря, не знаю, как ее починить, потому что она просто эта игла не пружинит никак. Может быть, дело вот в этой закрепке иглы. Но, тем не менее, брошь прекрасная. Вот такие вот зеркальные кристаллики, зеркальной огранки, они были свойственны украшениям того периода. Ну и, в общем, шикарная брошь, что говорить. И вторая не менее шикарная. Даже мне вот эти вот бронзовые оттенки больше нравятся. Брошь имеет несколько ярусов. Я думаю, что вы тоже знаете, что многие чешские броши имели вот такие вот задники. Не только броши, но и кулоны. Заднюю часть. Двойное дно, так сказать. И тоже здесь такие же самые зеркальные кристаллы вокруг центрального элемента. Брошь великолепная. Ну и третья брошь, наверное, даже, я бы сказала, 20-х годов. Опять мы видим такие же зеркальные маленькие кристаллики. Такая брошь подобная у меня уже была прямоугольной формы с зелеными кристаллами. И посмотрите, здесь, видите, и обратная сторона не менее прекрасна, чем лицевая. Шикарная старинная брошь. Еще 2 броши уже очень старые. Это
Эта брошь, я думаю, вообще 19 века. Видите, у нее игла длинная. Она выступает за край броши. И очень красивое стекло, выполненное под бирюзу. И даже мне сначала показалось, что брошь несколько потертая, но потом, присмотревшись, я поняла, что она состоит из двух металлов, бронзового и серебряного цвета. И вполне возможно, что вот эта вот серебряная проволочка по ободку действительно серебряная. Вот, очень красивая брошь. И вторая брошь, тоже старинная. Это стекло, полностью стеклянная брошь. На ней не было иглы, я ее уже успела отремонтировать, поставила иглу другую с одной из старых поломанных, уже не подлежащих восстановлению броши. Я эту иглу сняла, укоротила ее, заточила снова. И вот такая вот стеклянная брошь с пегасом. Я решила вам показать вот эту брошь с пегасом, которая находится в моей коллекции уже какое-то время. Я ее еще раньше нашла. Точно такая же стеклянная брошь, но из голубого стекла, как вы видите. Вот, послушайте, как они звучат. Великолепные старинные стеклянные броши. Вот такая парочка красивая. Ну и, знаете, я уже так увлеклась созданием комплектов, что принесла некоторые украшения из своей личной коллекции. Например, вот так вот. Посмотрите, как они смотрятся вместе. Великолепно. Абсолютно одинаковые вот эти вот стеклянные вставки. Очень красивые. Вот это то, что я очень люблю. Вот собирать вот такие вот комплекты. Тогда эти броши можно носить вместе. Видите, они вот чем-то перекликаются, и можно подбирать их. Вот еще у меня есть вот такой виноградик, который можно скомпоновать, например, с пегасом. Вот так. В общем, раздолье для композиции и комбинации разных брошей здесь есть. Так, ну и буду я заканчивать сегодняшнее видео. Еще одна маленькая брошечка. Честно говоря, не знаю, зачем я ее взяла. Знаете, это брошки, которые прикрепляются к национальным костюмам, баварским, немецким таким вот. Кто знает, как выглядит баварский костюм, это... Не буду сейчас, конечно же, в это углубляться, но, в общем-то, такие брошки можно подвешивать на блузки этого костюма, на шляпки. Мужчины шляпы носят с перьями, и на эти шляпы крепят множество таких вот охотничьих значков. Ну вот это что-то из этой области. Здесь вот божья коровка, какие-то вот листики, и все это очень красиво. Они, видимо, перламутровые, эти листики.
И последнее украшение на сегодня — это вот этот жесткий браслет с эмалью и цветочным орнаментом. Такие украшения эмали, я имею в виду. Это как бы традиционный австрийский хендмейд считается. Они очень дорого ценятся. Мне кажется, что благодаря рисункам, цветочным орнаментам, таким вот определенным этническим орнаментам, эти украшения часто тоже можно носить с национальными костюмами, поэтому они очень дорого ценятся и самими австрийцами. Этот браслет бренда Михаэла Фрей. Здесь есть маркировка на нем. Михаэла Фрей, Made in Austria. Она это художница австрийская, которая вот в этой технике создавала украшения с эмалью. Есть и локеты, и кулоны простые, и броши в этом бренде. Все они имели вот такой вот как бы незамысловатый орнамент. Сейчас же этот бренд называется Freyvill. Я думаю, вы его знаете. Это дорогая, очень качественная бижутерия, над которой работает целая группа художников уже. И у них особый метод эмалирования. На сегодня это все, что я хотела вам показать. Это все мои находки за последнее время. Много это или мало, я не знаю. Ну вот примерно каждый раз я показываю примерно одинаковое количество. Надеюсь, что вам понравилось мое видео. Буду благодарна за ваши подписки и лайки. Всем спасибо. До встречи в следующем.